Всем привет, меня зовут Крокодилыч, вы находитесь на моем канале Крокодилыч ТВ. Мне очень интересно, какой силой обладает мой любимый черный пикап Ford, на котором я приехал к вам. Именно это мы узнаем сегодня с моим другом Потапычем. А вот, кажется, и он. Привет, Крокодилыч. Привет, Потапыч. Поможешь мне узнать силу моего пикапа? Конечно, помогу, Крокодилыч. Тогда начнем. С этим мой пикап справился, а теперь усложним задачу. Джип, самосвал и бронетранспортер. И с этим мой пикап справился. Еще усложним задачу и добавим трактор и экскаватор. Такой груз мой автомобиль потянул. А теперь мой пикап попробует сдвинуть с места очень большую машину. И с этим справился. А теперь попробуем прицепить другую большую машину. Потапыч, а теперь давай сравним силы наших машин. Победила дружба. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки.